Это фотография ваша и сессия областного совета, куда депутаты пришли в черных футболках Беркута. Это у вас особая любовь к этому подразделению? Ну, знаете, Сайк, я, находясь в Киеве, слышу уже много раз примерно один и тот же вопрос. Не хочу ли я извиниться вот за это событие? Я хочу вам сказать нет. Если бы мне пришлось это делать второй раз, я бы это сделал второй раз. Я объясню почему. Я сказал в самом начале передачи, что я категорический противник насилия над людьми. Но я не хочу, чтобы людей делили на хороших, которые бьются за высокие и чистые идеалы, и на тех, кто им мешает. Хотя на самом деле люди просто честно и добросовестно выполняли свою милицейскую присягу. И как мужчины не ушли с того места, которое им поставили как рубеж там, обороны или охраны. Это первое. Второе. Эта акция была направлена в первую очередь на моральную поддержку и сотрудников милиции, которых по всем телеканалам клеймили позором, называли убийцами и вешали ярлыки. Вот вы мне сказали, что казнь, произнесенная мной в отношении музычки, это оценочная категория, не доказана. Вот точно так же их без суда и следствия уже наказали, уже обвинили, и пресловутый Пятый канал делал все для того, чтобы создать такой имидж демонов в отношении милиции. Эта акция была направлена на то, чтобы люди в нашей стране, и сотрудники милиции, и их семьи, живущие по всей стране, видели, что есть другая точка зрения, отличная от той, о которой я только что сказал. И мы поддерживаем милиционеров как людей, которые сохраняют спокойствие, соблюдают закон и не дают возможность незаконным способом захватить здание и сооружение. Ведь Беркут, по большому счету, 95% своего времени стоял на защите административных зданий. И 5% своего времени он вел какие-то активные действия. Всего таких случаев было два, за мою, на, на мою память. В основном он оборонялся, не отвечая, потому что команды не было отвечать. И терпели, стояли.